Здравствуйте, дорогие зрители! Я ведущая сайта Маричка Ньюс. Меня зовут Татьяна. Нас сегодня пригласили в ресторан Сад на Европейской. Мы с вами вместе будем готовить блюдо под руководством шеф-повара этого ресторана Романа. Блюдо называется... Куриное филе, запеченное с овощами и кремом цукини. Здравствуйте! Для приготовления для данного блюда нам потребуется цукини, морковь, стручковая фасоль и запеченная свекла, сырое куриное филе и крем из цукини, приготовлен заранее, это запеченная цукини, перекрученная на блендере со специями. Выглядит оно вот таким вот образом. Итак, начинаем. Татьяна, маринуйте куриное филе. соль, Соль, Давайте расскажем про овощи. Овощи у нас Цукини, морковка и свекла, они у нас заранее запеченные и подмаринованные. Чем мы их мариновали? Кориандр, соль и растительное масло. Прекрасно. То есть классика жанра ничего не меняется, все одинаково, все просто. Давайте сейчас мы будем мариновать куриное филе. Так, Я вы пока... мне Роман подсказываете, как правильно все это делать. По вкусу. Так, так, так отлично. С другой стороны, тоже. Все, достаточно. Не этого хватит соль. Да. Так. И растительным маслом подливайте. не стесняйтесь, ничего страшного Все, собственно говоря, куриное филе наше за мариновано. что нам надо его обжарить на да, сковороде. Обжариваем до румяной корочки на сковородке. Овощи и куриное филе запекаем далее в пароконвектомате при температуре 180-10 минут. разогревается куриное филе овощи мы разогреваем крем далее сервируем блюдо на дно тарелки выливаем крем и сверху режем и выкладываем куриное филе Сверху в хаотичном порядке выкладываем овощи, украшаем базиликом. Оно очень вкусно пахнет, будем пробовать. Очень вкусно. Блюдо получилось. Очень нежные, сочные, поэтому всех приглашаю в ресторан сад на европейский. И не только попробовать это блюдо, а все блюда, которые готовит шеф-повар этого ресторана. Приходите, ждем вас.